Все. Смотри, как красиво. Очень. Охуенчик. Ручки горят. Ручки горят. Телефон горит, ручки горят. Ведьму сжечь. Она такая красивая, хорошо, но потом сжечь. Да. Повернись к окну. Как к окну, да? А потом... Да не к окну, а, блядь, как пасу, ёпта, блядь. А потом к окни и возвращайся. Во, вот сейчас тебя видно. Ведьму сжечь.